Всем привет, кто смотрит сегодня это видео. Бывает, что на классике и на других автомобилях задние тормоза начинают издавать вибрацию такую прям жесткую, будто там скоро развалятся колодки. Объясняю причины этого следствия. Смотрите, сейчас 5 секунд. Вот этот вот, сейчас покажу. Вот этот вот пор или что там, цилиндрик, он спокойно вот ходит от отвертки. Блин, как бы так поудобнее мне сделать, чтобы всем было видно. Так, вот, сейчас. Вот я его сейчас поверну. Вот видите, он сейчас стал в это положение. А вот этот, он вообще не двигается. Это вследствие того, что он заклинил. Сейчас чем-нибудь другим покажу. Вот. Это вследствие того, что он просто-напросто заклинил, и все. Вот. Этот легко вращается. Вот. Раз. Легко. Этот не идет. Вот даже могу показать от руки. Вот он прокручивается. Значит, он в рабочем состоянии. Этот заклинил. Вот и от чего происходит вибрация. То он может прилежать, то он держит колодку, то еще какая-то фигня. Чтобы избежать замены барабанов, колодок и всего прочего, надо менять цилиндрик. Он вследствие своего заклинивания, так как колодка здесь давит на барабан, барабан, получается, нажимает с этой стороны, колодка здесь болтается, и бывает ее перекашивает, и она криво становится и начинает жестко вибрировать. Вот сейчас вам покажу свои колодки. Сейчас. О, это еще заводские колодки. Они тут подстерлись, на них тут видно, что есть удары, перекосы были маленькие. Это все из-за того, что этот цилиндрик заклинил. Всем пока, счастливо, удачи.